50-е годы республика стремительно увеличивала темпы индустриального развития. Чувашия стала превращаться в один из центров электротехнической промышленности. Введен в строй завод электрических исполнительных механизмов. Состоялся пуск первого турбогенератора и котла ТЭЦ-1, который позволил решить проблему нехватки энергии. Формировалась строительная отрасль, вступил в строй один из крупных предприятий Чебоксарский завод ЖБК-9. Широко развернулось жилищное строительство. Быстрыми темпами развивалось машиностроение. В 1956 году заработали первые станки Чебоксарского завода тракторных запасных частей, ныне агрегатный завод. В колхозы и совхозы в значительном количестве поступала новая техника. Республика выращивала неплохой урожай, выполняла государственный план хлебозаготовок, план поставки картофеля, мяса, семян, льна и конопли. В августе 1954 года 407 представителей Чувашской АССР приняли участие во вновь открывшейся после реконструкции Всесоюзной сельскохозяйственной выставке в Москве. За короткие сроки была создана новая отрасль народного хозяйства – газовая, которая оказала большое воздействие на дальнейший подъем экономики и социальной сферы республики. Освоение целинных земель, начавшееся в 1954 году, по размаху и масштабности не уступало программе покорения космоса. По путевкам комсомола в необжитые районы Сибири и Казахстана отправилось более 2000 юношей и девушек Чувашии. Первая группа молодежи на освоение целинных земель выехала 12 марта 1954 года. Значимым событием стало проведение 6 июля 1957 года первого республиканского фестиваля молодежи Чувашии. В период подготовки к фестивалю юноши и девушки посадили около 4 миллионов декоративных и плодовых деревьев. Спортивная жизнь тоже не стояла на месте. В 1956 году первым среди спортсменов Чувашии, кому удалось завоевать олимпийскую медаль, стал Ардалион Игнатьев. К тому моменту за спиной спортсмена уже значились высшие спортивные награды СССР и Европы. Его техника бега и сегодня остается эталоном для многих молодых легкоатлетов. Новые успехи были достигнуты и в культурной жизни республики. 15 марта 1952 года в газете «Правда» опубликована статья о присуждении сталинской премии третьей степени чувашскому композитору Филиппу Лукину. Состоявшийся в марте 1956 года первый съезд композиторов Чувашии подчеркнул активное развитие песенного жанра в музыкальной жизни республики. Появились новые коллективы художественной самодеятельности и исполнители. Значительно расширилась сеть культурно-просветительных учреждений. В 1958 году в республике функционировало 822 клубных учреждения, 636 массовых библиотек с книжным фондом более 4 миллионов экземпляров, 418 киноустановок.